Всем привет! Конец марта. В этом году начало сезона у нас затягивается, было много дел с продуктами и так далее. Буквально на днях мы отметили 9 лет Евросаму. Хочу всех поздравить с этой датой. Всех наших друзей, знакомых, тех, кто верил в нас, кто поддерживал нас, наших форумчан, которые вносили новые идеи, конструктивную критику и так далее. Поздравляю всех с 9-летием нашего проекта. 9 лет довольно-таки большой срок. Вот сейчас я сижу в гараже, собираю, упаковываю вещи, сортирую все. Ну и в то же самое время я тестирую свою новую экшн-камеру от Sony. Посмотрим, как она себя покажет. Не знаю, когда попаду на воду, и думаю, сниму такое небольшое обращение, поздравление, и сразу же посмотрю, как ведет себя эта камера, то есть как звук, свет и так далее. Продолжаю свой репортаж из гаража при уборке, при сборке, при подготовке к новому сезону. Хотел еще сказать, каковы планы на 2015 год. Все карты раскрывать я не буду. Планов действительно много. Что из этого получится, покажет время. Ну вот, например, одну часть хочу выдать по многочисленным запросам. Раскроем немножко тему квока. То есть квоков у меня достаточно много, разных, с различных регионов и стран, различных конфигураций. То есть несметное количество квоков, про которые я, естественно, попытаюсь все рассказать, объяснить, раскрыть, как говорится, тему. Скажу сразу, что речь вести не буду о каких-то супер квоках, супер рабочих. То есть квоки, они все рабочие, но есть нюансы кое-какие. Попытаемся раскрыть эту тему. Ну а также раскрыть некоторые новшества в видах ловли сама. То есть не совсем новшество, но больше углубиться в детали определенных видов ловли, о которых мы до этого много не рассказывали. То есть попытаемся углубиться в эту материю. Плюс, как многие уже знают, у нас появилась собственная линейка товаров для ловли сама от Евросом.de. Там тоже очень много нюансов, которые просто так словами не опишешь, то есть это надо показывать. Поэтому будем это все снимать на видео, вязание монтажей, использование этих монтажей. То есть те очень важные мелочи, которые на первый взгляд кажутся неважными. В принципе, все, что хотел сказать. Еще раз поздравляю всех. Пока сейчас еще точной даты нет или точного плана, куда и что, куда поедем, что будем ловить. Но я думаю, в ближайшие дни все-таки это все решится, и постараемся опять же что-нибудь интересное рассказать вам и показать. Ну а пока займусь разгребать дальше гараж. Всем успехов и до скорых встреч!